Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 8 по 14 января. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Конечно, будем реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас, но я так надеюсь, что мы проведем с вами приятное время и какие-то подсказки вы для себя определенно получите. Может быть, есть какая-то тема, которая вас в данный момент увлекает, интересует или словно злободневная. И тогда, глядя на метафорические образы карт, какую-то свою историю вы сумеете как будто бы просчитать, обдумать, может быть, пазл какой-то сложится. Итак, первую карту, которую мы с вами достанем, что важно знать или, мои дорогие козероги, что для вас на неделе с 8 по 14 будет в приоритете, чем придется, может быть, заниматься, или правда, что важно знать, может быть. Итак, чего не избежать или неожиданности, как видят карты. Чему сейчас не время или что вам может помешать, давайте узнаем. А что вам будет помогать, достанем такую карту. Что скрыто, давайте узнаем с вами. И по трем основным сферам жизни: дела, работа, бизнес. Одну достанем карту. Энергетика денег на этой неделе. И что в личной жизни, как видят карты. Итак, что важно знать? Отдыхайте. Правда, видимо, усталость. Недаром, как в китайской древней поговорке, уставшие люди делают ошибки. Оно и на самом деле так. Физическая, будь это усталость, или эмоциональное напряжение, которое накапливалось длительный период, нам не дает возможность, увидеть в реальности с какими-то тонкостями, нюансами все обстоятельства дела или принять правильное решение. Риск чего существует, когда мы вот в таком уставшем состоянии пытаемся что-то обдумать? Мы думаем где-то стереотипно, мы возвращаемся невольно к опыту прошлого. Наверное, точно, мои дорогие козероги. Какой опыт прошлого? Тут как раз в январе для вас как будто многое может в жизни измениться. И вообще, наверное, приоритет от чего-то старого, ненужного, то, что вас разочаровывало, безусловно, что не давало двигаться дальше или мешало осуществлению ваших планов. Вот это все нужно оставить. Теоретически, конечно, в 23-м году еще лучше, но, видимо, какая-то история ваша или, сообразно тому, что вы себе запланировали, где-то себе может напомнить какими-то прежними, как усталостью, или, может быть, и люди вот с этим режимом многозадачности, которые пытаются на вас воздействовать, и чтобы вы с чем-то согласились. Да, нам говорит карта, как будто у нас хватит физических сил удержать эти 10 жезлов. Но вопрос целесообразности. А нужно ли этим заниматься? А нужно ли вклиниваться вот во все нюансы какого-то дела или пытаться двигаться сразу в нескольких направлениях? Отдыхайте, мои дорогие, и даже если это эмоциональное какое-то напряжение, оно еще, наверное, сложнее, чем физическое. Неожиданности. Но тут правда карта Луна, старший аркан. Сама по себе карта говорит о каких-то тысячи неопределенностей или того, какого-то события это может касаться, по которому вы не можете определиться, может быть так. Или на данную неделю вы не знаете, как разовьются вперед события. И вообще карта нам говорит, вот ты не ускоряйся. По этой карте самое главное не торопиться, не делать больше одного шага за раз. Слушать свою интуицию, мои дорогие козероги, будет очень правильно. О чем говорит нам карта? Где-то ошибочные мнения могут быть. Первое, потому что вы устали, нам об этом сказали. И еще вокруг вас как будто обстоятельства, обстановка или конкретное ваше дело, тема не развились до той точки, как должно. И поэтому рано делать выводы какие-то вообще на этой неделе. Потому что карта говорит, выглянет солнце, все встанет на свои места. Поэтому точно обстоятельства могут быть, знаете, как сумерки или сквозь туман. Очертания как будто есть, или ориентиры, а конкретики никакой на этой неделе, и это может касаться любого дела.
или, например, отношений, или то, что для вас действительно наиболее важно, проигрывается. По этой карте мы должны избегать толпы. Есть все же, правда, опасность. И когда мы находимся в толпе, само по себе это состояние, когда мы не можем собой управлять. Есть такая фраза «меня несет толпа», и куда она принесет, никто не знает. И мы ведь тогда не вольны как будто изменить свою траекторию движения. Самое правильное в этой толпе не оказаться. Хотя это может быть сопряжено с разными волнениями или какими-то событиями. Вот как будто в местах скопления людей нужно быть очень внимательным. И если вдруг толпа в одну сторону бежит, вам, как будто, мои дорогие козероги, в другую сторону. Есть такой момент, что мы не должны делать что-то, ну, как на стереотипе, я уже говорила. Но это и в движениях выражается, как, знаете, когда мы что-то делаем на автоматизме, или когда мы делаем небрежно, мы думаем, всегда мы так поступали, и теперь сойдет. Мы даже, по сути, можем что-то не успеть додумать, и вот как раз вот этот автоматизм может сыграть с нами своего рода шутку. Мы можем даже оступиться где-то. Карта не говорит, что это будет что-то глобально нехорошее, но какая-то оплошность как будто может быть. Будьте внимательны именно потому, что что-то пока непонятно. Чему сейчас не время, как видят карты, не время самому что-то разрушать. Карта башня, мои дорогие козероги, правда, вот такая неделя. Для вас поворотная может быть неделя как раз перед 21 января, когда Плутон уходит из вашего знака и переходит в знак Водолея. Вот как раз эта неделя по 14 здесь могут быть, ну, где-то обстоятельства или вот та обстановка, которая вас окружает, и я бы сказала, для кого-то небезопасно, правда. И вот здесь не время собой рисковать, ну, вообще дважды. И, может быть, планетарно перед тем Плутоном. Знаете, как, ну, как будто сгусток какой-то энергии или вот какой-то последний, словно аккорд вот этого самого Плутона перед выходом из вашего знака может для вас создать какую-то ситуацию, когда с одной стороны, у вас может быть импульс вот такой, что я ухожу, хлопнув дверью, с кем-то поссориться, или не нарочно поссориться, а когда, знаете, терпение заканчивается, как последняя капля. Не совсем об этом нам говорит башня, но зато рядом Луна. И тут в любую сторону может разворачиваться ход событий. У кого-то как раз через эмоции. Все же Луна — это у нас эмоции, это не только интуиция, а это где-то чувство. Что-то может как будто разрушаться. Или как будто, ну, знаете, мы что-то строили до этого времени, а тут обстоятельства так складываются, что приложенные усилия, они словно рассыпаются, как домик из песка. И мы хотим либо удержать, либо мы можем негодовать по этому поводу. Поэтому будьте аккуратны, как в эмоциях, как в действиях, так и в быстроте, наверное, своей реакции. Вот здесь с собой не рисковать дважды. Хотя карта башня нам говорит, старший аркан, мы как будто успеваем запрыгнуть в последний вагон уходящего поезда. Будьте предельно все-таки внимательны. Но если мы говорим об этом аркане, чему сейчас не время, как бы если какое-либо действие разрушительного характера, или кому-то сказать «нет», или, ну, как, знаете, вот та фраза я сказала, хлопнуть дверью, что-то прекратить, разрушить, вот эти все слова или действия, которые подразумеваются под этими словами, то этому сейчас не время. Что будет помогать? Прекрасная карта, ваша, кстати, карта. Вы сами себе будете помогать. Тут и правда, тут надеяться нужно на самого себя или саму себя. У вас, тем не менее, как раз вот, несмотря на то, что обстановка вокруг вас где-то может накаляться, но у вас достаточно сильная позиция. Королева монет вот в этой колоде карт или королева пентаклей — это та, которая сделала сама себя, та, которая умеет создавать что-то своими руками, та, которая умеет все правильно просчитать. Та, которая имеет очень хороший запас прочности, как, кстати, душевного равновесия, это в первую очередь, так и хороший запас здоровья. Может быть, как раз физическая форма, она у вас здесь на высоте на эту неделю. И будет тогда важно с десяткой жезлов не переоценить собственные силы. Вы сами как будто
будете чувствовать благодаря интуиции и видеть, может быть, вот именно с позиции практичности. Вы ведь тоже практичные люди. Вы будете видеть как будто то направление, которое не следует продолжать, или те отношения, которые могут быть бесперспективные, или это любые могут быть отношения, или, к примеру, какой-то вопрос, который вы хотите решить, вы тоже будете знать, каким образом, да, но вокруг вас, несмотря на вашу сильную позицию, действительно два старших аркана, Луна и Башня, могут говорить о том, что обстановка вокруг вас, она может резко где-то измениться. В любой момент могут произойти как новости какие-то или события, и наперед как будто не просчитаешь, поэтому не торопитесь. Сохраняйте все то, что вы имеете, и где-то как и свой статус, так и себя самого. Что скрыто? Для кого-то это может как раз своего рода кризис, все-таки Луна и Башня. Есть то, что мы не смогли осуществить, или нам нужно что-то осуществить, но не в том ключе, как мы это рассчитывали делать. Или, может быть, что-то становится на паузу, по Луне такое может быть, и тогда лучше не ускоряться. Но что скрыто? Действительно, выглянет солнце, и все встанет на свои места. Туз мечей, он как раз означает выход из своего рода лабиринта. Из любой патовой ситуации вы найдете выход. Или даже та, может быть, обстановка, которая вам может казаться словно темная, непонятная. Вот все то, что я говорила. Выход определенно для вас есть. Вы сумеете правильно оценить обстановку и принять важное решение. Или, может быть, выйти из какого-то патового положения, из сложной ситуации, но благодаря самим себе. Потому что ваша сильная позиция – умение видеть, что есть по факту, что есть в реальности. Дела, работа, бизнес. Пятерка монет – это всегда про недостаток или когда, ну, что-то, видимо, дела, работа, бизнес, не самое продуктивное время, правда. И в основном, если мы про недостаток, недостаток либо взаимопонимания, либо вы пытаетесь решить какой-то финансовый вопрос. Я не могу сказать, что на этой неделе очень способствует энергию для того, чтобы решать очень важные какие-то вопросы или с чем-то определяться так вот глобально на длительный период времени. Но к решению как раз могут быть мелкие какие-то вопросы, которые у вас удастся решить. Все-таки у вас ваша карта королева Пентаклей, и нам уже где-то наперед говорят, и деньги будут, и вообще все стабильно. Но есть, видимо, тот нюанс, который вас, к примеру, как вы не смогли договориться с человеком, холод, потому что, ну, в другом ключе, в другом каком-то ракурсе, под другим словно углом зрения человек какой-либо видит проблему. Нас не совсем здесь готовы слышать, поэтому и сохранять, может быть, собственные позиции нам советуют карты. Но как будто отклика мы у людей не найдем. И если даже захотим что-то объяснить или быть правильно понятыми, мои дорогие козероги, вот эта неделя явно не лучшая. У вас все постепенно отстроится. Также и траты. Если даже существует какой-то вопрос, который вам нужно решить финансово, нам говорят, что наперед вы можете какую-то стратегию просчитать, но что это получится сделать быстро, нет. Я бы сказала сразу, деньги где-то не тратим. Давайте посмотрим энергия денег, как видят карты, но важное решение вы примете, правда? Несмотря на вот на эту где-то непонятную обстановку вокруг вас, которая на вас влияет. Это могут быть просто новости какие-то. Новости, кстати, о ваших близких, о ваших родственниках, какие-то события, которые тоже сопряжены с теми людьми, которых вы уже знаете, у кого-то и так проиграется. Они вас могут словно ставить в тупик. И чего бы тут ни касалось, у вас два туза, туз жезлов. Это, знаете, как энергия импульса, когда я точно знаю, как мне нужно поступить. И когда мы готовы от чего-то отказаться. Или если в какой-то ситуации выбора вы принимаете Соломоново решение. Или разрубаете какой-то Гордиев узел. Ну, наверное, если насчет узла, вот так вот окончательно мы с чем-то не рвем на этой неделе. Хотя, может быть, вы это сделаете через неделю. И это такое вполне вероятно. Два туза. Опять же, сильная позиция. И для кого-то из вас
то или иное дело или вопрос, который так или иначе увязано с финансами, с деньгами. Вы как будто будете знать, как поступить. Или найдете, примите, может быть, как раз какое-то Соломоново решение. Какая-то история, может быть, которая касается вашей недвижимости или имущества, вы тоже сумеете определиться. Причем определиться очень правильно. Может быть, отчасти вам помогает, как ни странно, мои дорогие, все же сильная позиция, при том, при всем, что такие два серьезных старших аркана, которые нас призывают собой не рисковать. Но, может быть, так часто и бывает, что кризис – это возможности. Может быть, как раз вот эти 10 жезлов, какая-то история ваша, мои дорогие, Козероги, заканчивается десятка жезлов, завершение, уже финал какой-то. И, видимо, последний, правда, какой-то аккорд. Может быть, как новость, которая все расставляет по местам. И вы уже точно знаете, как вам действовать. Давайте мы посмотрим личная жизнь. Здесь у нас как раз король кубков. И это вообще очень благоприятная карта. Причем в спокойном каком-то режиме, когда мы занимаемся вопросами нашей семьи, наших, может быть, любимых людей. Это может быть как ваш супруг или супруга. Могут быть отчасти и родственники, или просто личная жизнь. Нам говорят, что на этой неделе, или это вопросы, кстати, отчасти могут быть как новости от родственников супруга, к примеру. Или какие-то события о супругах или о их родственниках. Неважно, кто меня смотрит, девушки, женщины или мужчины, вы просто перекладываете на себя, как это проигрывается. То есть вот приходит какое-то известие, и вполне вероятно у кого-то и поехать придется, или где-то потратиться, или вы будете тоже какую-то, дальнейшую свою траекторию взаимодействия с людьми просчитывать. То есть дела семейные сами по себе, или дела с вашими родственниками. Хотя чаще всего эта карта будет говорить, что где-то на оси отношения и финансы, собственно, нам об этом тоже говорили, вам придется решать те или иные вопросы, и вопросы могут быть банальными, бытовыми, у кого-то все спокойно, правда, и нет, вот, может быть, неопределенность какая-то есть словно, такое, знаете, как вот перед грозой бывает, словно воздух уплотняется. Для кого-то вот эта карта башни может проиграться как ощущения ваши, что что-то вот-вот будет меняться, оно и будет меняться. 21-го именно Плутон будет выходить. Но пока нет определенности, пока есть только на уровне интуиции. У кого-то будет и так. Но в целом благоприятная карта. Нет какой-то синкопы. Но в плане, вот как Луна и башня, может проиграться в тех новостях, событиях, которые приходят в вашу жизнь больше извне, но так или иначе вас касаются. Давайте мы достанем с вами карту «Совет». Для вас, мои дорогие козероги, что нам скажут карты? Итак, для козерогов карта «Совет» с 8 по 14. Еще одна карта нам говорит: вообще себя не тормоши, не торопи. Как дела, пятерка монет, давайте так откровенно, быстро не решите. Здесь все равно какая-то пауза, идет все своим чередом. Нам сказали: отдыхай, уставшие люди делают ошибки. У кого-то из вас просто уделить внимание себе, может быть, здоровью. Иногда из-за усталости нас может попросту уложить в постель банальный насморк, недомогание, простуда обычная, потому что если мы устали, иммунитет падает, и как соответствие мы более восприимчивы к вирусам, и все же эпидемиологический период как раз января, он не способствует какому-то полному здоровью. Все-таки вирусные заболевания как раз они по нарастающей идут. Поэтому побереги себя, нам говорят еще раз карты. Не торопись куда-то, чтобы где-то себе не навредить, не без этого. Где-то просто дать отдых организму. Дать отдых, может быть, и своей нервной системе. По четверке мечей нам говорят: приведи мысли в порядок. Вот так. И сам по себе период этой недели, как будто больше нам карты советуют провести неспешно. Не включаться, как и в режим многозадачности, пользоваться своей интуицией. И если какие-то новости приходят на ваш порог, сначала вот словно этот выход из лабиринта обдумать,
потом только принять решение. Но я даже, мои дорогие козероги, не могу сказать, что вы действуете на этой неделе, как будто слушаете, анализируете, примеряете на себя, как данное событие, известие, новость может проиграться именно в отношении моей жизни. И опять же, никуда не торопимся. Вот как король кубков, он никуда не спешит. И по этой карте нам тоже говорят: возьми паузу. Перекладывайте на себя, мои дорогие козероги, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.